Главный четверг. Главы городов и районов республики еженедельно на радио «Спутник Абхазия». Подробно о сложных задачах, непростых решениях и немного о себе. Собрания депутатов в районах уже сформированы, определены рабочие комиссии, которые будут заниматься отдельными вопросами. Как будет работать собрание депутатов Гудаутского района, об этом будем подробно говорить с главой собрания Валерием Малием. Валерий Васикович, здравствуйте. Здравствуйте. Мы рады вас слышать и поздравить можно вас с избранием на очередной срок. И знаем, что уже определены комиссии, то есть вопросы, которыми будет заниматься собрание, конкретные направления. Расскажите, пожалуйста, как это будет работать? Во-первых, спасибо. Для того, чтобы информацию население услышало, у нас выборы состоялись, и на всех участках, 29 участков у нас, 29 человек количество депутатов, везде все на высшем уровне, прозрачно, выборы прошли. По 3 человека в 3 участках принимали участие, 11 участков по 1 человеку, а остальные 15 по 2 человека. Из старого созыва у нас баллотировалось 15 человек, но прошли 11. И на сегодняшний день все 29 человек распределены по всем тем комиссиям, которые у нас в районе созданы. Образование хочу тоже отметить. 25 человек у нас из 29 высшее образование имеют. 3 человека со среднеспециальное и незаконченное высшее 1 человек. И все депутаты, все депутаты, кроме одного, это раньше село Агараки называлось, сегодня это Мжуква, Ичмеляна Шот, 1 армянин, а остальные все абхазцы. Женщин у нас, к сожалению, нет. Баллотировались, но не прошли. Средний возраст у нас 41 год. Так что имеем мы в погонах люди, потому что я всю жизнь погоны носил. Село Атхара есть, их представитель, депутат, избран Богателя. Он подполковник милиции, начальник курса высшей школы МВД Абхазии. И 2 полковник Министерства обороны, командир воинской части Министерства обороны Абхазии. Вот как-то так. Интересный состав, опытные люди в разных сферах, в общем, есть у вас. Да, солидные, и вот я с каждым в отдельности разговаривал и вместе, и уже потому что, честно говоря, я не могу не сказать, у меня язык никогда не держится. Сроки не совсем удачные для выборов в местные органы самоуправления. Почему? Потому что бюджет на будущий год желательно, чтобы участвовали в формировании. Та команда, тот созыв должен принять и работать дальше. Мы могли бы как-то ускорить принятие, но я сказал, не надо, пусть они в течение месяца все равно придут и сами примут свой бюджет, с которым они должны работать. Вот так и получилось. Мы уже 2-3 раза собирались, и через день собирается бюджетная комиссия с участием руководителей больших организаций, руководителей и бухгалтера. Финансовый отдел однозначно постоянно принимает участие, руководство, когда глава района, 5-10 минут, когда зам. И что хочу сказать. Комиссии, все они были избраны депутатами. Около 11 депутатов имеют экономическое образование. А у нас есть комиссия по экономике, но 11 человек, если в эту комиссию включить, значит, остальные комиссии останутся немножко голыми. Поэтому согласие всех так приняли и утвердили комиссии. Вот 6 комиссий у нас: бюджетная комиссия, комиссия по образованию, молодежи и спорту, комиссия по здравоохранению и социальной защите и экологии, добавили, слова не было у нас, комиссия по экономике, муниципальной собственности, земле
и сельскому хозяйству, комиссия по охране общественного порядка и правам человека и комиссия по абхазскому языку, абсуре и культуре. В сегодняшний день, вы знаете, руководство республики, Министерство образования, какое внимание уделяют по языку, и поэтому мы усилили в этом направлении работу. Валерий Васикович, а мне вот все понятно по земле, по собственности, это все очевидно, да? Но вот экология и права человека появились, мне кажется, это новые комиссии. До этого таких комиссий не было в Гудаутском собрании. Нет, по правам человека я дважды или трижды даже был председателем комиссии. Хорошо, а вот расскажите, какими... Экологии не было, добавили. Земле не было, добавили. Ну, объясните, пожалуйста, почему новые комиссии появляются, и комиссия по правам человека, о которой мы с вами не говорили, может быть, подробно, поэтому и мало об этом информации. Чем занималась комиссия по правам человека и новые комиссии созданные, какие задачи? Вот при мне, будучи в прошлый созыв 7-й, люди иногда обращаются, если они не достигли того, чего они хотят, и кто-то подсказывал или сами догадывались, обращались к нам. И я комиссию собирал, мы обсуждали этот вопрос, прежде чем обсудить, проверяли там, где нарушения какие-то есть в организациях, в системе МВД, но таких кричащих вопросов поэтому не попадались. И все-таки человек получал ответы на свое заявление и довольные уходили. Может быть, не может быть, а были некоторые эпизоды, когда мы мешались, и те, которые еще не разрешенные вопросы, они наперед, некоторые обращаются по всем инстанциям, вот мы обратились, пока еще ответа нету. Но есть какие-то сроки исполнения жалоб и заявлений. А простой люд может эти сроки не знать. Кто-то на одно в течение 10 дней, а некоторые в течение месяца. А есть, если какие-то запросы, то чуть больше месяца. Вот такие моменты как-то поправляли, и люди были давно довольны. Хорошо, а по экологии сейчас какие задачи у этой комиссии будут стоять? Экология. К великому сожалению, все мы знаем, что бассейн Черного моря, вокруг бассейна, везде на дне этого, это я сам там не нырял, не проверял, но от 5 до 7-8 метров на глубине пластиком закрыто. Бутылки, склянки и все остальное. И экология, прежде чем одно дерево срубить, ты должен хотя бы несколько посадить. Согласны. И как вообще... Мусор, к великому сожалению, у нас в Абхазии немножко начали вывозить. Мы пока еще в Гагры возим. У нас в Гудаутском районе нету мусоросвалки. Закрыли 6-7 метров толщиной, и дальше копать невозможно было, потому что на уровень Черного моря выходили. Поэтому уже мы 3 года в Гагарский район возим. Там тоже уже предупреждают, уже места не хватает. Вот с мусором очень большие проблемы. Наверное, это во всем мире, но и у нас тоже. А учитывая то, что, чтобы сказать, наш город плавает в мусоре, в категорической форме нет, очень даже уютный, чистый город. Валерий Васикович, город действительно, Гудаута, коммунальщики пытаются и вывозят мусор, но отметили вы проблему вывоза мусора, что свалка
перегружена. Вы в свалку Волохадзе имеете в виду, куда сейчас мусор свозят. Что делать? Есть какие-то хотя бы примерные идеи, что можно сделать? Вот в комиссии обсуждались ли? Мы этот вопрос у главы района обсуждали в прошлом году. И он выходил в республику. Честно говоря, я на втором этаже сейчас, на первом работаю, на втором этаже, когда работал, я выходил на президента, чтобы построить завод. Мини-заводы есть. Но, к великому сожалению, очень огромные деньги это стоит. И те, которые будут строить, они потом дальше будут деньги зарабатывать на нашем мусоре. Зарабатывать как? Мы бесплатно не можем мусор выбрасывать. Это наш бюджет даже не тянет, весь бюджет. Не то что. Вот поэтому я знаю, что это руководство, и до этого руководство республики, и сегодняшний руководитель очень относятся к этому серьезно, потому что не относиться нельзя. Люди, я простой гражданин, я хочу мусор выбросить. Вы мне покажите место. А у нас не всегда это есть ответ на этих граждан. Единственное предложение, где баки ЖКХ будет вывозить, а есть строительный мусор. Со строительным мусором еще более-менее можно находить места, куда их можно выбрасывать. А вот бытовой мусор, там, где медицина, это же все-таки люди могут отравиться или что-то такое произойти, к великому сожалению. Но пока Бог миловал. В районе этого нет, но работать и бороться надо с этим. И выходить на все инстанции. У комиссии много работы обязательно будет, которая будет заниматься экологическими вопросами. Проблема действительно серьезная, и она не только касается Гудаутского района, но и всей республики. Да, это глобальная. Да, глобальная проблема. Вот комиссия, которая будет заниматься земельными вопросами. Сейчас действует в республике мораторий на перевод земель сельхозназначения в другие категории. Мораторий продлили да, вчера еще до 1 июля. На полгода. Да. А как с этим у вас обстоит дела? Насколько остро стоит проблема перевода земель? Больше всего это касается, наверное, Гагарского района, туристического района. Ну и в Гудауте туризм начинает развиваться. Ну и Гудаутский у нас тоже это имеет место. Но переводы все-таки внутри в районе районная комиссия не имеет права переводить с одной категории в другую. Но решение принимают, это решение отправляют в кабинет министров. Это прерогатива кабинета министров, и потом, если кабинет министров перевод положительно решает, присылает, и наши уже работники по земле, они будут документы оформлять. А так внутри мы не имеем права с одной в другую категорию переводить. Но до введения моратория, насколько часто это происходило? И, может быть, потеря каких-то вот территорий, больших, крупных территорий уже вы наблюдаете? Ну, знаете, крупных территорий уже их и нет. Или где-то в аренде, или что. Крупно это значит несколько гектаров. Сегодня, вчера, вы знаете, в Лахнаше на празднике президент официально объявил о том, что 100 миллионов, если выделяли на развитие сельского хозяйства, в этом году уже 150 миллионов. Вот это когда услышали люди, начали обращаться, и потому что без поднятия сельского хозяйства очень тяжело будет формировать бюджет. Мы не должны все, что можно вырастить в Абхазии, не должны покупать за пределами республики. И люди очень многие взялись за работу,
группы создают, и комиссия в Министерстве сельского хозяйства документы по районам собирают и рассматривают, и всем тяжело, но очень многим дают возможность встать на ноги и заниматься сельским хозяйством. Это отрадно, это в самом деле я всю жизнь в деревне живу, я знаю, что такое жить в деревне. Валерий Васикович, а несколько лет назад еще было такое задание от главы государства подготовить паспорта районов, то есть посмотреть, что есть, какое количество земель, в том числе и в селах. В Гудаутском районе ведь много сел, где были такие крупные сельхозобъекты, это и чайные плантации. Сейчас вообще есть представление у администрации, у собрания, какое количество вообще есть сельскохозяйственных земель, точное понимание того, чем район обладает, или это пока сложно сделать? Это сложно сделать, но чайные плантации, к великому сожалению, чай, табак, виноград, то, что выращивали в советское время на территории Гудаутского района, чайные остались. Немного люди просто вручную собирают, и вручную то, что собирается, и чайфабрика Лыхнинская все-таки помогает им, но это немного. Это, наверное, до 10% от того, что было у нас. Эти земли, многие уже виноградники разбили, там уже мини-заводы построили, розлив вина, прием, допустим, для сушилки хурмы в Дурипшах, на границе с Лыхны. Так что пользуются люди. Но этого мало для того, чтобы поднять район на высшую ступень, даже начало ступени, для того, чтобы сельское хозяйство и чтобы однолетние культуры, то, что мы будем выращивать в Абхазии, чтобы хватало и для отдыхающих, и для местного населения. Но для того, чтобы многие ко мне тоже приходили, когда я главой работал, я им предлагал: ты же специалист, давай группу создай, работайте овощи. Пожалуйста, никаких проблем. За своей подписью дайте о том, что я свою продукцию не рыночной, а оптовой ценой, что вы мою продукцию будете брать. А для того, чтобы такое количество собрать, надо холодильные устройства иметь. Надо где хранить овощи круглый год. Вот такие моменты проблемные есть. А так люди, в самом деле, те, которые остались на земле, они работают, и я бы не сказал 100%, но основная масса работает, и с каждым днем убеждаются в том, что не будут на земле работать, будут впроголодь жить. Ну и стимулы появились. Вот про программу развития сельского хозяйства вы сказали, что она будет увеличена в следующем году. Конечно, у людей появляется надежда на развитие этого направления, и есть смысл сельским хозяйством заниматься. И хорошо сделали по поводу того, что в самом начале, давно еще, когда понемногу давали, деньги на руки давали, а сейчас никому в руки рубль не дают. Все деньги перечислениями и проверяют, приезжают каждый месяц. Здесь напротив моего кабинета работает заслуженный работник сельского хозяйства, замглавы администрации района по сельскому хозяйству, есть такой Кварацхиля Юрий Тачевич. И у него постоянные очереди. И он им разъясняет, что лучше сделать, потому что на земле, там, где этот человек, который обращается с заявлением, где он живет, может быть, не подходит для цитрусовых. Их проверять надо. Без анализа земли крупные объекты, вернее, территории не закладывают саженцами любых видов фруктов.
Да, это действительно нужно делать с научной тоже точки зрения, подходить к реализации проекта, Конечно, не чтобы без все было этого. эффективно. Немного времени у нас до конца беседы остается. По поводу бюджета вы начали этот разговор, но хотелось бы развить эту тему. Бюджет на следующий год, он уже обсуждается. В первом чтении депутаты рассмотрели проект закона о бюджете. Что по Гудаутскому району вы могли бы сказать? Каким он будет бюджет на следующий год? Ну, по району в этом году у нас по результатам доходная часть на 35 миллионов рублей, вернее, на 62 миллиона рублей больше, чем в прошлом году. 62 миллиона 616 тысяч. Это радует. И общее у нас в этом году 800 миллионов рублей. Каждый год добавляется, это не только наши одни доходы, а есть субвенции, субсидии, дотации республиканская. Учитывая то, что у нас уже 1,5 года парламент принял по поводу того, что мы получали дополнительно к бюджету за посещение в пещеру и озеро Рица, это все отменили, а это ни мало ни много 115-135 миллионов ежегодно. А это восполнять. И, к великому сожалению, по социальным нуждам все меньше и меньше становится. Но по возможности, как это возможно, хотим полностью проверить все организации, кому-то добавить там, где положено, у кого-то что-то срезать. Вот так ребята работают и все вместе. А какие-то крупные работы, которые могли бы быть проведены в следующем году за счет личных средств района, бюджетных средств района, есть что-то в планах? В планах то, что есть, у нас практически построили завод, где будет выпускаться соки разные. А это дополнительная подмога к нашему бюджету. И тогда, когда дополнительно сверх бюджета деньги будут поступать, и потом уже собрание будет распределять опять по тем нуждам. У нас проблемы в городе в подвальных помещениях, проблемы с энергетикой, в селах, везде очень много проблем. Отрадно то, что во всех селах Гудаутского района уже водопровод работает, но для того, чтобы водопровод качественно работал и контроль был, нужны дополнительные штаты. А дополнительные штаты – это дополнительные деньги. Потому что в селах, я в деревне живу, я еще раз повторюсь, мы сами, жильцы, собираем деньги, и человек работает и проверяет постоянно. У нас 2 бассейна и центральную линию. И проблем нету. А так везде не получается, тяжело. Вот. Есть памятники наши. Они нигде на балансе не стоят. Нашей войны памятники. А на баланс надо ставить. На баланс ставить надо на территории этого села. И надо дополнительно заложить в бюджет на какие-то косметические капитальные ремонты. Мини-футбольные поля. Во многих селах в городе они все тоже в воздухе висят. А в воздухе висят, это значит, через 3-4 года эта площадка никуда не
То есть Просто-напросто следить надо. Должен человек работать. Есть проблемы Проблем с тем, что объекты не поставлены на баланс, и некому брать за это ответственность, за состояние этих объектов. Вот одна из задач, которую вам придется решать этому созыву Гудаутского района. Однозначно. Валерий Васикович, вопросов действительно много. Мы будем постепенно обсуждать эти вопросы и то, как вы будете находить решения. Спасибо, что были с нами на связи. Благодарю вас. Хорошо, я вас поздравляю с наступающим Новым годом. Здоровья, благополучия всем вам. Спасибо. Всего доброго. Всего доброго. Нашим слушателям напомню, с нами на связи был глава собрания Гудаутского района Валерий Малия. Мы говорили о том, как будет работать собрание Гудаутского района, какие комиссии в рамках собрания созданы. Главный четверг. Главы городов и районов республики еженедельно на радио «Спутник Абхазия».